Нещодавно на офіційному сайті міського виконкому з'явилася інформація щодо дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста зокрема, йшлося про фінансування футбольної школи «Кривбас-84». Виконком вустами комунальних змі повідомив, що футбольна школа фінансується у повному обсязі. Більш того, чиновник управління фізичної культури і спорту міста заявив, що на школу виділено найбільше коштів серед усіх спортивних шкіл міста. Що ж, давайте подивимось, як живе найбагатша школа Кривого Рогу та в яких умовах тренуються майбутні професійні футболісти. Да, да. состояние не Вот, посмотри, вот. Это лучшая школа была, на которую выделяются огромные средства. Вот, вот заснимите, посмотрите. Сейчас я вас на стадион заведу. Ну, ну, давай. Давай. Пошли на поле туда. Да. Это визитная карточка нашего города. Стадион Металлур, где в свое время играла команда Кривбас, где в свое время принимал Днепропетровский Днепр, где в свое время Парма итальянская приезжала, где было идеальное поле в идеальном состоянии. Вот в каком состоянии оно сейчас находится. Вот в каком состоянии находятся сейчас трибуны. Честно сказать, это небо и земля после того, что произошло я не знаю, почему исчезла команда. Я до сих пор не могу понять, почему исчезла команда Кривбас. Под трибунные помещения вы уже видели, там тоже. Там невозможно тренироваться. Вы все видели условия, в которых работают дети. Дети из Кривбас 4 повально начинают просто уходить. Родители забирают своих детей. Почему? Потому что вы снимали под трибунное помещение, снимали раздевалки, снимали спортзалы, в которых они тренируются. Там невозможно тренироваться. Там ужасный травматизм может нанести ребенок себе. Плюс недофинансирование, я считаю, нашей школы Кривбас-84. Нет медикаментов, нет условий вообще для тренировок. Это ну, немыслимо в таком городе, в такую школу. И сейчас все уходят в команду Горняк, в школу Горняк. Там есть искусственное поле, там есть условия, там все для этого есть. Не знаю, как мы выживем, хотелось бы, чтобы нас город услышал и помог нам. Но команда Кривбас должна возродиться и должна радовать болельщиков. Потому что сами посмотрите, на каком стадионе. Раньше стадион был забит до отказа полностью. Я когда играл в первой лиге здесь, у нас стадион был до отказа забит. Сейчас команда играет в первой лиге, максимум полторы-две тысячи, это то, что пишут. Ну приходит и того меньше.